Здравствуйте, это программа «Афиша». Расскажем о ближайших, самых интересных культурных событиях в городе. Магаданский областной краеведческий музей с 5 по 31 августа приглашает на экскурсию «Край, в котором я живу». Участники мероприятия познакомятся с историей освоения территории Магаданской области, узнают о первой и второй колымских экспедициях, кто их возглавлял и какие месторождения были открыты геологами в ходе этих работ. Одновременно с этим экскурсанты получат представление о том, какие полезные ископаемые добываются сегодня на Колыме, и познакомятся с другими природными богатствами Магаданской области. Региональная выставка художников-любителей Магаданской области открывает прием заявок в конкурсе изобразительного творчества «Край, в котором я живу». Мероприятие приурочено к празднованию 70-летия со дня образования Магаданской области, а участниками могут стать художники-любители, живописцы, графики и скульпторы, достигшие 18-летнего возраста. На выставку могут быть представлены произведения, отражающие патриотизм, любовь к родине и к родному краю, созданные за последние 5 лет. Принять участие и узнать все подробности можно по телефону 617 024. 12 августа в 12:00 в этнопарке Дюкче пройдет масштабный фестиваль «Дыхание моря». Яркий праздник проведут в рамках Международного дня коренных народов мира. В мероприятии примут участие представители общественных организаций и участники этнофорума, одна из задач которого – привлечь внимание к защите Охотского моря через объединение народов. Также зрители смогут проголосовать за участниц конкурса «Краса Охотского моря-2023», увидеть лучшие работы фотоконкурса «Удивительный миг», попробовать национальные блюда на кулинарном конкурсе «Народная уха», а также взять уроки игры на народных музыкальных инструментах в мастер-классе «Звуки России». Завершением народного фестиваля станет большой концерт. 12 августа в Магадане пройдет городской фестиваль «Куваевский костер». Это большой и яркий литературно-музыкальный праздник, на котором выступают и общаются со зрителями поэты, литераторы и музыканты. Фестиваль откроет детское мероприятие, которое пройдет в парке «Маяк» в 16:30. Мальчишек и девчонок ждут увлекательные игры, конкурсы и, конечно же, призы. А в 17:00 стартует основная программа фестиваля. Куваевский костер будет гореть для всех, кто придет послушать стихи и песни магаданских артистов, а через свободный микрофон гости смогут поделиться с земляками своим творчеством. 12 августа, в День физкультурника, городской стадион приглашает в увлекательное путешествие в страну здоровья на спортивно-оздоровительную программу. Праздник начнется в 9:00 с бодрой зарядки, веселые старты среди детей и забег в 1 километр для людей старшего поколения стартует в 11:00, а торжественный парад открытия развернется в полдень. 13 августа в 11:00 на кроссовой трассе объездного шоссе состоится самое масштабное внедорожное мероприятие этого года. Гостей ожидают зрелищные мотосоревнования, заезд квадроциклов, джип-триал и выставка монстров бездорожья. Развлекательная программа для взрослых и юных колымчан, а также полевая кухня, фудкорт и многое другое будет ожидать своего зрителя. 18 августа в 10:00 на площади перед Центром культуры состоится детская спартакиада в рамках месяца, посвященного здоровому образу жизни. В программу включены спортивные игры, эстафеты и соревнования. А чтобы отдых был не только оздоровительным, но еще и интересным, участников ждут творческие конкурсы и музыкальные паузы. Мероприятие проводится с целью продвижения здорового образа жизни у детей и подростков, укрепления здоровья и создания мотивации для активных занятий физической культурой и спортом. Традиционно по итогам спортивных соревнований будут определены победители в номинациях «Личное» и «Командное первенство». Принять участие и узнать все подробности можно по телефону 62 61 84. Такими культурными событиями запомнятся ближайшие дни. Об остальных расскажем в следующем выпуске «Афиши».